кулинарии с Васильевичем. Ох, ребятки. Вот это да, вот это бомбовая штука. Ушица, судак, щука, окунь. О. Вот такие дела. Тут коптилочку зарядил. Лещик, смотрите какой. Судачки, окунь. Будем коптить. Вот так вот. Вот так вот. Ох, ребятушки. Вы просто посмотрите, какая это прелесть. Обалдеть. Вот этот запах. Офигеть. Лещ, судаки и окушок. Я думаю, они готовы. Сейчас прикрою, пускай помаются здесь. Вот сварили уже ухи, поели. Сейчас рыбу покоптил. Рыба потихонечку клюет. И шатер у нас так стоит. Потихонечку ловится, ставим, меняем места. Сегодня мы уже 3 дня здесь как находимся. Поймали уже действительно неплохо. Судак средний, от грамм 500 до полторашки. Одна трешка есть, там чуть больше может. Щуки мало, окунь тоже не клюет. Ну, судачок небольшой, среднего размера, более-менее полавливается. Вот рыбеху покоптил, сейчас маленько помается. И будем употреблять. Вот такие. Так что, ребятки, если вам нужны резиночки, также другие многие уловистые снасти, можете перейти по ссылочке в описании на сайт рыбак54.рф, приобретайте и будете ловить рыбу вместе со мной. Вот так вот. Ладно, пойдем сейчас порыбачим, рыба маленько отдохнет и будем уже употреблять. Вкуснятина. Черемуха уже все цветет у нас уже здесь в Сибири. Хоть и холодно на улице, но уже все, листья зелененькие, но вода ужасно на Оби холодная. Может быть, поэтому еще крупного судака под берегом нет, скорее всего, стоит на икре. Ну ничего, мы еще стоим пару деньков и потом уже поедем домой. Ну мы еще много раз вернемся сюда и в другие места и будем ловить на спиннинги, щетки и также резинки. Какой-то суслик пробежал, бурундучок. Ладно, пошли рыбачить. Ну нормальный судак. Не, почему он у него, говорит, клюнул? Он у меня клюнул. А потом, говорит, никого не было. Вот дождался. Выманил. Красавчик. Уютненько там они себя чувствуют, уютненько. Там уже десятка-полтора, наверное, больше даже. Да, я думаю, что больше. Десятка-два, наверное, сегодня за весь день. Я его поймаю. Все равно я его поймаю. И опять в самом конце. О! Так это... О, все, у меня резина зацепилась. У меня резина зацепилась. Вон какая, ребятки. Малюсенькая. Девчонка. Пиу. Да. У меня резина зацепилась. Ну, с коряновской, скорее всего, с веревкой перепуталась. Сейчас прям, я чувствую, что она прям сейчас прям шкрябала так. Это очень нехорошо. Она просто под начало, эта резинка не отрегулирована была толком. Я ее подгружал, потом вроде подгрузил. Просто потом надо было на ней сеть рыбачить, и она, видишь, начала ловить. На ней никто не сидел, не рыбачил. Что, тебе опять фартануло? Ага, кто-то есть. Если есть, только на последнем крючке. Не, по-моему, никого нет. Никто. Убежал. Вот так вот. Что поздноватенько он сегодня поклевывать начал. А? Поздноватенько поклевывать начал. Ну что, ребятки, вечереет, поели мы сейчас ушицу, поели уже, которую днем варили. Резиночки замолчали, колом все стоит абсолютно.
рыба брать перестала. Почему? Потому что поменялся, ветер был северо-восток, и сейчас задул вообще просто юго-запад сразу же. С утра еще половили, в обед так себе, и чувствовалось, что что-то тухнет. В итоге потухло, он даже за кружкой пришел, сейчас чай пить уже будем. Резиночку оторвало у меня грузом, смыло. Вот Славка вот на эту резинку хорошо половил. Ну, а я эту сейчас переставил заново, ну, потому что тяжело ставить вверх по течению, когда уже резинки стоят. Обычно ставят вниз, и тогда легче отрегулировать. Но я, к сожалению, как смог, так поставил, маленько сдвинул, получается, на 1,5 метра. Но сегодня я поймал 10 штук, Славка поймал 12, по-моему. Ну и вчера мы также поймали 10-12, так вот. Ну, в среднем, в общем, за день вылавливаю примерно по 25 штук на всех. Вот. Нет, не отключайтесь, будут еще, надеюсь, видео. Если нужны резиночки, приобретайте их на сайте Рыбак54РФ. Кстати, друзья, также телеграм-канал, там розыгрыши, переходите, подписывайтесь. И будем в курсе всех новых событий. Также я там постоянно выкидываю новинки какие-то, которые появляются, уловистые. Все, короче, ссылочки в описании на сайт, на телеграм, на дзен, на все дела. В общем, все, до завтра. Вот такая, ребята, погода. Утро. Сегодня у нас 29 июня. На восходе солнышко, а с этой стороны прям чернота прям такая. И почему-то нам очень сильно показалось всем, что будет сегодня дождик. Резиночки все пустые утром. Ну а дождик, как известно, это не к добру. Не знаю сейчас, что будем делать еще. Что, все спят? Время сейчас только еще 5 утра. Вчера резинки оторвали 2 штуки случайностью. Одну за другую зацепили, и в итоге оторвали. Потому что компактно здесь стоят, они друг на друге. И поэтому оборвали. Ну сейчас подождем, посмотрим. Вон, смотрите, ребят, радуга аж двойная. 2 штуки. Ну вот сейчас не знаю, что будем делать. Если пойдет дождь, конечно, будем прятаться. Если дождя не будет, естественно, буду рыбачить. Пока солнышко так полосой, еще чистое небо осталось, а там дальше уже опять все затянуто. Ну, порыбачиться, конечно, еще хочется. Судак поклевывает, но поклевывает очень-очень осторожно. Дождик. Пум-пум-пум-пум-пум. Вон у нас рыбы сколько, ребятки. Там кукан. Тут в садке уже штук, наверное, 16-17 точно. Там кукан еще один дальше за корягой. И вот еще один пустой есть. Поймали уже, в принципе, неплохо. Ну, посмотрим сейчас, что с этого выйдет. Вон Николай прет кого-то. Николай кого-то прет. Поймал хорошего? Ну, видишь, как хорошо. Николай трешечного судака поймал. О, ну хороший Николай. По-человечьи? Я говорю, по-человечьи. Ну да, босявый. Смотри, да, второе утро подряд уже на ту резинку крупный судак. Так он еще клюнул так четко, прям классно. По-человечьи. Ну да, это трешка, Николай, 100%. Ты что? Ровно трешка, такой же. Ну прям хороший. И вон да на кукан посадить. И вон да на кукан садить. На новый. Ну на новый, конечно. Свеженький, бодренький. Поможешь мне, а? Да, помогу, давай. Славки, смотри, какую рыбу поймал. Славки. Я же ему обещал. Наныл. Наныл. Кто там хороший парень? Вообще лупанул. Тихо, тихо. Вот как четко ты. Хороший демон. О, у меня в организме все перетряснуло. Так понятно, он влупил, наверное, по-божески. Где там в организме сегодня перетрясется? Вот так вот Николай хорошего влупил парня, вообще прям отличного просто. Трешка верная.
И на поклевку, ребята, представляете, как это все классно. Обалдеть вообще. Вот это, да? И сейчас такое зарево красивое на улице. Смотрите, дождик капает. А сюда клюнул. Вот так вот. Я думаю, сейчас только в июне месяце только клевать еще только лучше начнет. Потому что все-таки сейчас еще крупный судак стоит, скорее всего, на икре. Еще вода холодная, он просто, ну, ничего не отошел. Потому что одни клюют в основном до килограмма, килограмм, полтора, вот такие вот. Ну и мелочи много выкинули. Сейчас 2-3 только мелочи выкинули. Вот. А вот он у меня, ребятка, колом встал. Просто пук, и все, и остановился. И у меня колом встал. И остановился. Нифига себе. Судак, смотрите, хороший. Тоже двушка вообще верная. 2,5. Тихо, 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 тихо. Тоже 2,5, ребята. Что у нас сегодня такой за день? Я еще глаз ему поранил. Сдохнет бедолага. Твистер хлочи разорвал. Где мои корсанги? Мои корсанги у Славки. Просто твистер. Клочья, ребят. Твистер клочья. 2,5. Так он остановил резинку вообще просто в кол вообще. Опять, Колян? Ой. Вот это утро. Нужно срочно твистер одевать, ребятки. Вот это утро. Николая у меня. Вот это утро. Вот это утро началось. Сейчас твистер вот такой поставлю. Такой твистер поставлю. Вот это утречко. Вот это утро. Прям на первый крючок, прикинь. Да ты че? Вообще вот прям в начале въебал. Может, он ходить начал. Вот это, да, вот это. Я волнуюсь уже. Такой какой-то. Я вот как остановил резину. Я думал, там что-то сейчас оторвалось у меня. Вот это, да, вот это эмоции. Вот это начало. Вот это начало. Утречка. Только кофе успел попить. Прям причем здесь. Дергал, почистил резиночку. Маленько спустил на метр еще ее. И так он дал. Фу, вот это адреналинчик, братцы. Вот это адреналинчик. Вот он влупил, так влупил. По-божески, по-божески. Фу. Отлично просто. Все, солнышко уходит за горизонт. Сразу такой ветер холодный подул. И я думаю, сейчас и он там прям подтянуто. Я думаю, сейчас шандарахнет. Побежим-ка мы прятаться в шатер сейчас скоро. Это прям у меня предчувствие. Прям. Поклевка была? Ну это хорошо же. Твистер просто в клочья разорвал, ребят, вообще. Прям. И опять этот перламутровый цвет. Это же, блин, вот вроде он невзрачный такой, да, а вот уже много лет. И весной, и осенью. И свои комплекты на резинке я их комплектую. Но факт в том, что столько лет вроде вот и цвет этот работает постоянно. То есть, ну, хуже, лучше, но он всегда ловит. Практически каждую рыбалку выручает. Да не практически, а каждую, особенно весной. 100%. Поэтому я всегда их ложу в комплекты, весенние, даже в осенние их ложу по одному, по крайней мере, всегда ложу. Потому что действительно рабочая тема. Там они в 4 оттенках. И, в принципе, вот на этой рыбалке они отработали абсолютно все оттенки. Фиолетовый, и синий, и серый. Вообще здорово. Прям здорово. Хорошо, прям так, причем недалеко от берега.
Паскудник какой. Я скумбрию влупендил. Я думаю, кто там так у меня дал-то. Еще прям хорошая Человече, да? кочерга. Ну, кто там так прям боданул. А это вон она что. Ну, что-то как-то странно. Как-то прям до этого все далеко было от берега. А тут прям вообще... Даже лечь было далеко, да? А тут все под носом. Ну и сегодня поклевки. И поймал сегодня недалеко. И потом еще поймал недалеко. О, ребятки, какой катерок летит. Рыбники, скорее всего. Да, рыбники, на рыбников похоже. Летят. Ну, нам они ничего не сделают, потому что у нас все легально. Им даже не интересно. Так вдоль берега, там тем смотрю, мимо тех проехали, мимо тех. И так мимо нас шагнули тоже. Полетели дальше. И пофигу им. Браконьеров ловят. То есть те же, те сетра ловят, тут на тех они и охотятся. А мы им не интересны. Хорошо, прям влупил, что-то прям неплохое вообще. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Миленький ты мой. Подожди, я помогу. Миленький ты мой. Как ты у меня влупендил-то. Мой ты дорогой. Ты уже. Я ж сказал, Подожди, я леску возьму. пора мне забубендиться. И опять этот твистер. Ну подожди. Сейчас. Нет, нет. Он сейчас рычать начнет. Как рычать? Ну, будет это. Стой, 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 стой. Вот это. Держи. Да я держу. Кукан прицепишь. Подожди. Видите? Кукан-то здесь. А? Вот он, кукан. Помоги мне его прицепить. Сейчас. Я иду. Вот он, ребята. Вот эта трешечка с половой. Верная. О, какой парень. А там еще-то... Нет, там покрупнее чуть-чуть. Он покрупнее это. Николай прям такого, это за 3 уже точно. Под Да четверочку. стой же Злодей. Не могу. Вот это он выпендил. Мать моя. Мать моя, как он дал. Ну, прям на пружину один полностью. Да. Да, сейчас. Вот это он бабахнул. Я и чувствую, что там что-то прям прет капитально. Присел, да? Ну, это, натяни ее. Пружина. А я Да что не делаю? так, зачем ты так ее тянешь? Просто открой, передави ее и вот так, ну, натяни. Она не идет. Ну как не идет? Куда мы наделась-то? Так? Ну, все. Вот он. Вот это объем. Кидай. Вот это бамбуча. Че, на какой? А, на предпоследний. Вот он. Вот этот же все перламутр. Уже всю рыбалку сделал мне, по крайней мере. Вот он дал, так дал. Я ж тоже хочу. Вот он дал, так дал. Ну хочешь, проси. У боженьки. Я сегодня весь день прошу. Вот наклянчил. Я говорю, самого крупного поймал 2 килограмма. А тут бац, мне подгончик такой на трешечку. Приятненько. Вот она мне сейчас, наверное, вниз сама и сместилась. Ты думаешь, Ну, может быть сорвать запросто. Но она растянуться может, а потом просто не вернуться. Ну, сейчас посмотрим, видно будет. А у меня ниже была, я помню, что ниже была. Отлично как уходит сейчас. Вот уже, по-моему, правда стянулся.
Листера ниже пошли. И этот запутанный. А этот, мне он даже не интересен. Мне на первый крючок ни одной поклевки даже не было, ни одной рыбки не поймал. А Коля говорит, наоборот, на первый крючок. У Коли на первый крючок, у Коли яма ближе к берегу, чем здесь у нас. У Нади обратно отходит. А у него, я еще говорю, думаю, дернул, думаю, что за херня. А он обратно-то не идет. Адреналин. Вообще ты что, еще и пока как дал по-человечи. Ух, ребятки, видали, да? Вот это мне он дал дюлей. Вот он меня взбодрил, так взбодрил. Я прям даже не ожидал, что сидим с Славкой дергаем. Я одного маленького поймал. Он даже не снимал его. Там грамм 800, наверное. И сижу такой, думаю, блин, ну что-то не клюет. Минут 20, наверное. Потом просто как в стену. Тяжело заснять поклевку. Я, конечно, вам заснял несколько штук в предыдущих сериях, вы видели. Но это очень тяжело, поэтому практически нереально. У меня бы просто бы даже флешек бы не хватило бы записывать постоянно. Поэтому получилось как получилось. У нас тут рыба уже, ребят, прям приличная. Я не знаю, ну килограмм 60 это точно. Он всплыл маленько мой. И там кумовский четверочный, наверное. Ну, 3,5 он, наверное, такой у кума. Это у меня трешка прям такая верная. Черный такой коряжный. Вот такие дела. Сегодня еще решили остаться. Погода вроде распогаживается. Тучки там у нас есть, ну как бы терпимо. Я думаю, будет нормально еще. А завтра уже утром порыбачим на рассвете и будем собираться домой. Еще, я думаю, серия получится. А может не получится. Как будет, так будет. В общем, загадывать не будем. Ну, распогаживается. Мы, пацаны, уехали в магазин. Кто там за сигаретами, кто за хлебом. Короче, продукты маленько начали кончаться. Сегодня уже 4-е сутки у нас заканчиваются рыбалки. Ну, в конце рыбалки обязательно, конечно, я вам покажу результат, какой у нас будет. Но я думаю, он уже шикарный. Может, за столько дней и не шикарный, но по количеству уже нормально. Потом, естественно, фотосессии там и все дела. Так что как-то так. Сейчас приедем, заказы будем отправлять. Щетки приехали. Кстати, кому нужны щетки, ребята, кто ждал, все, поступили. Щетки, лягушки. Можете идти переходить на сайт, заказывать. Ну, если кому нужны также резиночки и резиночки. Все есть в наличии. Вот. Далеко от берега. Последние крючки, всю рыбалку, последние крючки. То есть получается у меня 6 метров свободной лески. 6 метров свободной лески от смыка. И потом еще получается 10 метров с поводками, да, и резины. Что у нас получается? 6 метров, 2, ну, на 2,5 резина. И клюет последний, предпоследний. И вот сегодня одного я поймал на 6-й крючок от меня. А так в основном 8-й от меня и 10-й. 8-й, 9-й, 10-й. Вот. То есть в самом конце. Представляете, на каком расстоянии от берега рыба находится. Причем у нас тут фарватер, у нас тут примерно вот где бутылки. Это сколько? Ну, метров 20, наверное, завоза, не больше. Плюс дуга, что течение сильное вытягивает резину. Вообще, по идее, можно было подальше завести, но так глубина большая, поэтому получается примерно на 20 метров. Вот. И у нас там глубина примерно, что-то, по-моему, 8,6, что-то такое, вот, груза стоят. Ну, а первые твистера начинаются примерно с 6-ки, вот так вот. А первый твистер под берегом где-то около 3 метров. То есть свал с 3 до 6 метров. Там у нас находятся крючки. И вот перламутр. Я его давно уже говорю, что перламутр вообще работает прям отлично. Синий перламутр, серый перламутр и фиолетовый перламутр. Вот все эти 3 цвета, эту рыбалку. Мужики у меня уже все забрали, которые были. Раз сейчас уже сам уже переодеваю, там уже маленько подмучиваю, чтобы дожили до конца рыбалки. Ну, короче, перламутр в приоритете вообще без вариантов просто. Ставил, пробовал зеленый, там оранжевый, красный, синий, фиолетовый. Зеленый бесполезно. Яркий вообще не хочет. Зеленый цвет вообще игнорирует полностью. Очень странно. Обычно каждый год он работает. Этот год не хочет морковка. В прошлом году работала, в этом году вообще не хочет на морковку. Ну, как-то так. Ладно. Что будет, обязательно покажу. Если будет еще что интересное. Ну, поклевку постараюсь, ребятки, вам еще снять. Надеюсь, у меня это получится.